Эти два голубка решили испытать свою судьбу, пытаясь выпить воды из фонтана. Но тут скользко, одно неверное движение и ты утопленник. Черный очень трусливый, он никак не может решиться, вода очень близко, но в то же самое время так далеко. Он пытается собраться с мыслями, оценивает риски, смотрит по сторонам, но в итоге уступает попытку своему белому брату. Белый осторожно, но уверенно спускается, внимание! И у него получилось. Вот это навыки, вот это я понимаю. А что там черный? А он все думает. Хотя не, он решил, что проще попить из обычной лужи. Подписывайтесь.